Скандал за скандалом. Только вчера немного утихли споры о подлинности видео, как сегодня уже появилась новая информация о младшем Кадырове. Во-первых, на этом видео все же настоящий Адам, хотя очень не похож сам на себя до аварии. По крайней мере, это подтверждают источники российского издания «Новая газета Европа». Также от этого источника из окружения Кадыровых журналисты получили информацию, что сына главы Чечни забрали домой из больницы еще на прошлой неделе. То есть в койке он провел почти 20 дней, а дома он теперь на реабилитации. Но самое интересное, что стали известны подробности медицинской карты пациента Адама Кадырова, что объясняет его резкое похудение. В Боткинской клинике Адаму Кадырову удалили селезенку и прописали строгую диету сроком на полгода. Также была диагностирована трещина в челюсти, что исключило на какое-то время употребление твердой пищи. Но есть еще одна травма, из-за которой Адам может со временем ослепнуть. Хотя в этом не уверены даже врачи. Надо подождать. Единственным серьезным последствием аварии стало повреждение зрительного нерва. Есть опасность ослепнуть на один глаз. Самый главный законодательный орган страны парализован. Депутаты массово не вышли на работу. Что случилось? Умышленная диверсия или непонятный коллективный прогул? Коллеги по работе в шоке. Вот депутат Тищенко в кое веки пришел на работу, а тут такое. Друзья, сессионный зал пуст. Вынуждена остановлена деятельность Верховной Рады Украины. Оказывается, что у депутата Верховной Рады поголовное отравление. И подозрение сразу же пало на ведомственную столовую. Не мудрено отравиться здесь, говорит Тищенко. Столовая явно не уровня Мишлен. Даже цветы тут все в пыли. Видите цветы с пылью, а это даже растения искусственные. Но в пресс-службе парламента не спешат винить во всем несвежие продукты. Выводы обещают сделать после проведения лабораторных исследований. Есть и другая, вполне вероятная версия. И ФСБ, если вы так подумали, тут вообще ни при чем. Виновен другой враг всего человечества. Рассматривается вероятность ротавирусной или другой острой кишечной инфекции. Российские шпионы провалились и слили секретные данные украинским хакерам. Агенты ГРУ в срочном порядке пытались вербовать украинцев для регистрации старлинков для своих военных и попались на наживку. Теперь Генштаб ВСУ получил доступ к данным о позициях российских военных. Хакеры сработали просто гениально. В интернете они запустили сеть фейковых ботов для вроде как обхода блокировки старлинков. Боты предлагали активировать устройство за скромную плату. Утверждается, что за неделю работы удалось получить 2420 пакетов данных на вражеские старлинки и точные позиции противника. Также вычислили больше 30 предателей, которые желали стать подставными лицами для активации устройств, и даже подзаработать получилось. ГРУшники и военные РФ в общей сложности перевели на счета украинских хакеров $5870 с мелочью за услуги активации. Вся информация теперь передана соответствующим органам. 1000 ракет для Украины. Британия заявила о передаче Киеву многоцелевого оружия. Оно усилит украинскую ПВО, но могут и использоваться в других целях. Речь идет о легких ракетах «Мартлет». Это британская разработка. Она обладает высокой точностью лазерной системы наведения и дальностью до 8 километров полета. Ее скорость в районе 1800 километров в час. В первую очередь ракета создана для сбития БПЛА и вертолетов, но с ее помощью можно уничтожать наземные и надводные цели, легкобронированную технику, быстроходные катера и другие небольшие объекты. Масса ракеты 13 килограмм, боевая часть 3 килограмма. Они будут крайне важны для защиты украинской инфраструктуры и городов от все более мощных ракетно-дроновых ударов РФ. А в Кремле и вовсе уже не скрывают своих кровожадных планов против Европы. Российские пропагандисты собираются уничтожить Варшаву, Краков и Гданск. Соловьевские садисты договорились уже до того, что поляки якобы планируют напасть то ли на Беларусь, то ли на Россию через Беларусь, а после этого пойти на Калининград. Соловьев пообещал, что россияне в этом случае тут же ответят могучим ядерным ударом и снесут в Польше буквально все. 500 тысяч хотят себе поляки поставить под ружье. 500. То есть они там, кто-то в активный резерв, вкладывают огромные силы и средства сейчас в обучение населения и все остальное. Мы не можем не реагировать, потому что это угроза в первую очередь Калининграду. Я напомню, что 2 тяжелые дивизии механизированные, которые я не стал бы разделять. Это угроза России. Да, здесь в общем и целом это все. А зачем им Калининград нападать? Не вижу никакого в этом смысла.
Я бы на их месте сначала напал на Белоруссию. А вот уже второй фронт открывал бы Калининград. Ну, То они есть для так- начала им надо, условно говоря, перебить возможность наших войск каким-то образом отреагировать. И вот, деблокировать. да. Здесь, кстати, ну, А дальше, притом они будут рассуждать как? Если они вторгнутся на территорию Беларуси, мы же по Беларуси не будем бить ядерным оружием. То есть они будут пытаться перевести войну сразу в конвенциальную. Чтобы мы не использовали против территории союзного государства ядерное оружие. Разумно? и в этой конструкции становится логичным. Что говоришь? А по тылам что нам мешает? Правильно. Ну, Они же не понимают, что у тогда нас мы же есть просто уже опыт. сразу уничтожим Варшаву, Краков, я же о чем говорю, ошибка. Гданьск. Вот просто уничтожим. При этом без всякого разбора. Уничтожить полностью сразу. Могучим ядерным ударом. Ну и рожи. А жители Запада без этих эфирных апокалипсисов ждут глобальную войну в ближайшие 5 лет. Но вот как-то выложиться, чтобы ее предотвратить, особо не спешат. Жители западных стран все больше убеждаются, что мир движется к глобальной войне. Граждане США, Великобритании, государств Евросоюза считают начало Третьей мировой в ближайшие 5 лет вполне реальным сценарием. Однако, несмотря на резкий рост тревоги перед новой эрой конфликтов, люди на Западе не готовы идти на финансовые жертвы и повышение налогов ради укрепления собственной обороны, пишет Политико по результатам собственного опроса в этих странах. Сообщается, что доля избирателей, прогнозирующих новый глобальный конфликт, резко возросла с тех пор, как независимая социологическая служба Public First задавала этот вопрос в марте 2025 года. Изменение настроений западной общественности менее чем за год отражает драматический сдвиг к более небезопасному миру, где война рассматривается как вероятная, а альянсы как нестабильные, отметил глава отдела опросов Public First Сэб Райт. Защищаться хотят, платить нет. Опрос издания выявил ограниченную готовность западной общественности идти на жертвы ради оплаты возросших военных расходов. Несмотря на широкую поддержку увеличения оборонных бюджетов в принципе в Великобритании, Франции, Германии, Канаде, эта поддержка резко падала, когда люди узнавали, что это может означать увеличение государственного долга, сокращение других услуг или повышение налогов. Полученные данные основаны на опросах более 2000 избирателей в каждой стране в период с 6 по 9 февраля. Избиратели теперь менее охотно идут на компромиссы, необходимые для улучшения военной безопасности. Таким образом, европейские лидеры оказываются в тупике. Они не могут полагаться на США, не могут использовать это как причину для внутренних инвестиций и находятся под высоким давлением необходимости срочно решать эту проблему в мире, где конфликт кажется ближе, чем раньше, сказал Райт. СМИ пишут, что на фоне отсутствия признаков скорого окончания 4-летней полномасштабной войны России против Украины, а также военных действий США в Иране, Сирии, Венесуэле, Африке при президенте Дональде Трампе, многие избиратели видят растущий риск глобального конфликта. Когда речь заходит об участии отдельных стран в военных действиях, респонденты из США чаще других считают, что их собственная страна окажется в состоянии войны в ближайшие 5 лет. За ними следуют респонденты из Великобритании и Франции. Это говорит о том, что ядерные державы НАТО могут быть больше готовы к конфликту, чем другие нации, и что имидж Трампа как президента мира не убеждает избирателей аж никак. По крайней мере, каждый третий житель США, Великобритании, Франции и Канады считает, что ядерное оружие, вероятно или очень вероятно, будет использовано в войне в ближайшие 5 лет. Россия рассматривается как самая большая угроза миру в Европе, в то время как канадцы видят в Америке Трампа величайшую опасность для безопасности. Во Франции, Германии, Великобритании второй по величине угрозы считают США, которых респонденты упоминали гораздо чаще, чем Китай. Какие 5 лет? Россия и так уже без устали проводит гибридные атаки по всей Европе десятилетиями. Поэтому уж как-то пора противодействовать, а не просто демонстрировать встревоженность бестолковую европейцам, заявляет политтехнолог Тарас Загородний. Вот о чем вообще эти люди говорят. Россияне готовы действовать уже сейчас, потому что им не нужно классическое завоевание. В Европе считают, что у России нет сил, что она увезла в Украине. Недавно один немецкий политик даже заявил, что перемирие между Россией и Украиной опасно для Европы и НАТО. Мол, тогда Россия нападет на альянс. Цинизм в том, что пока украинцы гибнут, там считают, что у них все в порядке. При этом не понимают главного. России не нужны танки и оккупация. У нее достаточно шахедов, чтобы терроризировать любую европейскую страну. Эти дроны уже отработали тактику против украинской ПВО и научились ее преодолевать. Какие 5 лет на подготовку? Это абсурд. Просто европейские политики не хотят платить и не хотят объяснять своим избирателям, что нужно меняться. По сути, единственная страна Европы, которая действительно готовится к войне, это Польша. Она тратит более 4% ВВП на оборону, усиливает армию и понимает, что в одиночку не выстоит, ведь, например, ей придется защищать и Литву. В
Впрочем, где на полномасштабную войну возьмет Россия силы, тоже вопрос еще тот. Ведь она движется в Украине со скоростью садовой улитки. Генеральный секретарь НАТО Марк Рютте во время встречи министра Брюсселя накануне Мюнхенской конференции по безопасности высмеял темпы наступления российских сил в Украине и оценил изменения в европейском оборонном курсе и сплоченность союзников. По словам Рютте, в последние годы Европу критиковали за недостаточные расходы на оборону, но после саммита в Гааге ситуация, как ни крути, изменилась. Мы почувствовали явное сближение взглядов и единство. Европа действительно становится сильнее и берет на себя большую ответственность за лидерство в рамках НАТО. У россиян же шокирующие потери. Россия хочет, чтобы мы воспринимали ее как могучего медведя. Но можно сказать, что она продвигается в Украине со скоростью садовой улитки. Поэтому давайте не будем поддаваться российской пропаганде. Все со скоростью света и чувством достоинства без устали, которые сутки кряду поддерживают нашего героя-скелетониста Влада Гераскевича. Я не воспринимаю это как справедливое решение. Здесь речь не идет о политической пропаганде, которая могла бы кого-то обидеть. Это было проявление уважения, говорит президент Чехии Петр Павел, осуждая дисквалификацию украинского скелетониста. Павел подчеркнул, что это не было политической пропагандой, а лишь проявлением уважения, и что комитет мог бы пойти на компромисс. К тому же Павел поддержал запрет участия российских спортсменов на Олимпийских играх, считая это справедливым до момента, пока в Украине не будет установлен мир. Я считаю, что, учитывая доверие к правилам и ценностям в мире, правильно придерживаться того, что государство, которое ведет агрессивную войну против другого государства, не должно участвовать в Олимпийских играх, добавил Павел. Сегодня же, 13 февраля, спортивный арбитражный суд рассмотрел дело украинского скелетониста Владислава Гераскевича против Международного олимпийского комитета и Международной федерации бобслея и скелетона. Об этом сообщил юрист Евгений Пронин, оспаривающий дисквалификацию Гераскевича. По словам Пронина, дело было рассмотрено по быстрой процедуре. Заседание длилось 2,5 часа. Мы полностью изложили всю юридическую аргументацию, как письменно, так и устно. Владислав отдал этому процессу все те силы, которые должен был бы отдать на спортивной арене, но этого права его лишили, заявил юрист. Надеюсь, правда победит, но хэппи-энда здесь уже не будет, сказал сам Владислав Гераскевич после заседания суда. Не знаю, каким будет вывод, увидим, что будет. Это будет хороший жест, но с точки зрения соревнований не будет смысла. Но мы продолжаем борьбу за свою правду. Уверен ли я? Конечно.